Ездят на Мерседесах, ездят на всех. Поставили сейчас этих детей курсантов, ваших детей курсантов, которых я когда был командиром части, подо мной было 120 человек, я за каждого отвечал. И курсантов поставили, и эти командиры их, которые боятся, которые за доллары стоят, гонят этих детей. Понимаете? Понимаете, я обращаюсь к вам, как никогда сейчас нам надо забыть все эти, кто в какую церковь ходит, кто на каком языке говорит, понимаете, мы все граждане Украины, в этом наша сила, мы понимаете, и нам никто не будет страшный, не этот Путин, не эти Беркуты, купленные, продажные сволочи, понимаете, никто нам не будет страшный, когда будем вместе все. Я всех за вас призываю, люди, давайте сейчас конкретно создадим какую-то комиссию, которая будет собирать то, что может дать. Кто даст куртку, потому что голод надо. Кто даст обувь, кто даст носки, пряжет, понимаете? Кто отправит макароны, кто отправит моцареллу этим детям, людям, которые стоят, которые сегодня ночью не пошли на провокацию, выпустили этих курсантов, которые нашли те патроны. Это мои сослуживцы, с которыми я служил там сейчас на Майдане, они вынюхают, вы смотрят, понимаете, мы, наше поколение, прошло войну в Афганистане, понимаете, а эти менты, которые купили погоны, не выезжая со своего села вонючего, стали полковником, они сейчас диктуют нам, как жить, нашим детям, почему мы здесь? Правда, правда. Потому что эти пидорасы партии регионов, никого нету между ними, только Кличко, Яценюк, между... Если бы эти регионалы сейчас вышли, стали между милицией, я вам даю слово, никакой бы бер... не пошел. Понимаете? Смотрите, за кого надо голосовать. Мы живем в нормальной, нормальной, мы сейчас живем в нормальной стране, где можно свободно жить, работать, зарабатывать, помогать своим детям. Понимаете? Мы можем. Сейчас видим, как, как человек живет. Потому что европейская, американская система жизни построена так, что дать помогать человеку жить. А система Путина, русская, коммунистическая, чтобы человека загнобить, настрашить, и с него доить, хлеба кусок доставил, он побежал на БАМ, он побежал на север, он побежал в Афганистан, он побежал бить свой народ потому что вот эта идеология коммунистическая, русская, народ гнобит. Но правда Луценко, он сказал, что демократия дошла уже до Днепра. Вы сами видели вчера, что пришли уже в Полтаву, пришли уже в Черкассы, потому что народ не может. За Восточная Украина. Я вчера разговаривал со своими сослуживцами, которые в Харькове, в Луганске, в Донецке. У них нет пятого канала. У них четыре канала, из них два русских. Они говорят, мы надеемся, что Янукович назначил выборы. Мы будем голосовать за какого-то другого. Понимаете, это люди, которые забитые, не знающие. Они, не знают, они понятия не имеют, что такое народ постал. Сейчас я буквально полчаса назад...